Все готово к выбрасыванию. Вбрасывание выигрывает чеховского «Витязя». Делает мощный бросок. Бадюков. Заряжает изо всех сил. Судья готовится произвести удаление. Улемин. И он просто переведет шайбу в нейтральную зону. Бросает, что было сил. Он будет оштрафован за толчок в спину. Витязь Чехов собирается играть в большинстве первый раз за этот матч. Александр, у команды есть несколько классных бомбардиров в составе, но они все равно будут играть просто. Броски в упор и толкотня перед воротами – все, что они покажут в начале. Щелкает, что есть мочи. Удерживает шайбу. Они готовятся к вбрасыванию. Вынесен. Степана дотягивается до шайбы. Выход 1 на 1. Заряжает свою пушку. Они готовятся к вбрасыванию. Вбрасывание выигрывает чеховского «Витязя». Сильный бросок и точный. Свита выводит шайбу из собственной зоны. За воротами. Бадюкову. Офсайд. Игра вот-вот начнется. Передача Королеву. Бросает без промедления. Витязь Чехов забирает шайбу. Принимает бросок на себя. Шайба не проходит дальше. И на сей раз они попадают в офсайд. Судья готов к вбрасыванию. Вбрасывание выигрывает чеховского «Витязя». Заблокирован. Витязь Чехов не может реализовать численное преимущество с первой попытки. Он поражает лишь штангу. Селезнев подхватывает свободную шайбу. Бросает шайбу слева. Пас вперед Степанову. Селезнев вбросил шайбу в чужую зону. Блатак. Быстро вперед Глухову. Он вбросил. Ой, он попадает в штангу. Улемин залез в офсайд, и игра остановлена. Сейчас состоится вбрасывание. Это Брэнд Сопл. Выход 2 в 1. Мощный бросок. Слева. Шайбу перехватил чеховским «Витязем». И это офсайд. Вбрасывание выигрывает чеховского «Витязя». Бросает шайбу. Накрывает шайбу. Мы готовы к вбрасыванию. Стреляет. Промахивается мимо ворот. Чернов. Шайбу подбирает чеховским «Витязем». Чернов. Стреляет, что было сил. Зиновьев. Блатак. Выход 1 на 1. Зиновьев. Бросок и гол. Первая шайба матча под занавес первого периода. Когда он движется на вратаря, то может проделать массу вещей. И все потому, что этот игрок настоящий маляр. Отлично владеет кистью. Бросает. Чуточку, но все же мимо ворот.
Стреляет без промаха. Он отправляет шайбу в ворота. В конце первого периода они сравнивают счет. Этот бросок был таким стремительным, что вратарь толком не успел на него среагировать. Отличный гол. Витязь Чехов сравнивает счет в концовке первого периода. Команда атакует, атакует, атакует. Ну вот возник и результат. Точно. Дениса сделал сейв. Зубарев. Пилстром. Первого периода. Отдан пас. Кайгородову. Дениса парирует бросок. Сергееву. Офсайд. Судья назначает вбрасывание. Расстреливает. Команды подошли к перерыву с ничейным счетом 1-1. Хоккеисты заняли свои места и готовы к вбрасыванию. С неудобной руки шайбу подбирает уфимским Салаватом Юлаевым. Вынесен. Зиновьев. Салават Юлаев, Уфа, находит шайбу. Прошкин надежно выбрасывает шайбу подальше от собственной зоны. Шайбу перехватил уфимским Салаватом Юлаевым. Отложенный штраф. Он зарабатывает удаление. За задержку руками. Салават Юлаев, Уфа. Собирается играть в большинстве первый раз за этот матч. Посмотрим, сумеет ли команда реализовать предоставленную возможность. С самого начала надо наладить хорошую игру в большинстве, даже если не удастся забросить. Это вселяет уверенность и создает моменты для дальнейшего роста. Положение вне игры. Все готово к вбрасыванию. Кайгородов вынесен. Блатак отправляется за свои ворота. Он забирает шайбу. И это положение вне игры. Они готовятся к вбрасыванию. Вбрасывание выигрывает чеховского «Витязя». Шайбой владеет уфимским Салаватом Юлаевым. Выход 1 на 1. Бросает шайбу. Штанга за воротами. Зиновьев. Салават Юлаев, Уфа. Не может реализовать численное преимущество с первой попытки. Бросает шайбу. Блатов. Кольцову. Судья готовится произвести удаление. Кулемин зарабатывает удаление. За задержку клюшкой. Салават Юлаев, Уфа. Снова играет в большинстве. Сегодня от игры спецбригад будет зависеть очень много. Первый раз забросить не удалось. Посмотрим, что будет сейчас. Шайбу заблокировал защитник. Пилстром. Бросает шайбу. Забрасывает в большинстве. Витязь Чехов проигрывает 1 гол по ходу второго периода. Они действительно хотели не допустить этого, Саш. Теперь им нужно сравнивать счет до перерыва. Иначе в третьем придется сражаться не с шайбой, а с секундомером. Быстрый бросок. Шайба находится под контролем чеховским «Витязем». Бросает. Удерживает шайбу. Они готовятся к вбрасыванию. Глухов выигрывает вбрасывание. Запускает шайбу. Игра вот-вот начнется.
Витязь Чехов. Теперь владеет шайбой. Пас вперед Чернову. И он пересекает чужую синюю линию, оказываясь в зоне атаки. Ой, он попадает в штангу. Салават Юлаев, Уфа. Берет под контроль. Выстреливает от души. Отложенный штраф. Он будет оштрафован за подножку. Витязь Чехов. Второй раз играет в большинстве по ходу матча. В первом случае забросить не удалось, хотя было несколько хороших шансов. Без бросков не бывает голов, это ж очевидно. Свита выбросил шайбу куда подальше. Шайбу перехватил. Чеховским Витязем. Витязь Чехов. Сейчас контролирует шайбу. Второго периода. Впереди. Выстрелил. Пятачка. Вау, он промазал. Витязь Чехов. Получил шайбу. Звучит сирена. Второй период окончен. Счет 2-1. Перерыв. Посмотрим, у кого осталось больше сил на третий период. Селезневу. И это офсайд. Вот демонстрация того, как быстро работают вратари, играющие в стиле баттерфляй. Да, Александр, он заманивает нападающих к себе на огонек в свой домик, заставляет их бросать между ног и в последнюю секунду отбивает шайбу щитками. Он просто молниеносно ими работает. Салават Юлаев, Уфа. Подхватил шайбу. Быстро бросает шайбу. Шайба заблокирована и не добирается до цели. Витязь Чехов не может реализовать уже второе большинство подряд. Начинает артобстрел. Он промазывает. Салават Юлаев, Уфа. Забрал шайбу. Пилстром. И он в чужой зоне. Бросает быстро. Пилстром. Денисов парирует бросок. За воротами. Острый угол. Шайбой владеет. Уфимским Салаватом Юлаевым. Пилстром. Он пасует шайбу. Глухову. Рвется вперед. Мимо цели. Его укладывают на лед. Чернов. И снова штанга. Он украл шайбу. Запустил шайбу. Он не попадает в ворота. Бросает шайбу. Он парирует и этот бросок. Судья готов к вбрасыванию. Бадюков выиграл вбрасывание. Мощнейший бросок. Бросок, шайба в воротах. Середина третьего периода. Счет равный. Наш форвард сыграл очень умно. Он знал, что шайба будет отбита и оказался около нее раньше всех. Экватор третьей 20-минутки. Ничья. Я весь в предвкушении увлекательной концовки. Бросает без промедления. Витязь Чехов. Берет шайбу. Быстрый бросок. Накрывает шайбу. Сейчас состоится вбрасывание. Бросает поворотом. Мирно. Пилстром.
Стреляет! Быстро бросает шайбу. Промахивается мимо ворот. Кулемин. Пилстром. Потеря в нейтральной зоне. И на сей раз они попадают в офсайд. Мы готовы к вбрасыванию. Бадюков выигрывает вбрасывание. Судья назначает вбрасывание. Бросает! Это просто спасло игру. Он непостижимым кошачьим движением выручил, сохранив равенство в счете. Хоккеисты заняли свои места и готовы к вбрасыванию. Стреляет, как из гаубицы. Бадюков. Судья готовится произвести удаление. И еще один бросок. Вау, он промазал. Бросает шайбу. Кулемин. Сопол. Заработал штраф. За толчок в спину. Витязь Чехов. На очереди еще одна двухминутка игры в большинстве. Посмотрим, как они справятся в этот раз. Если будут играть в свою игру, будет все неплохо. Бросает с неудобной стороны. Зубарев. И это офсайд. Все готово к вбрасыванию. Бадюков выиграл вбрасывание. Щелчком. Шайбу подбирает уфимским Салаватом Юлаева. Они готовятся к вбрасыванию. Выстреливает. Салават Юлаев, Уфа. Получает шайбу. Последняя минута третьего периода. Пушечный выстрел. Заряжает от души. Зубарев. Свисток арбитра означает офсайд. Они готовятся к вбрасыванию. Бросает мощно. Игра вот-вот начнется. Игра остановлена из-за офсайда. Судья готов к вбрасыванию. Бросает! Чуточку, но все же мимо ворот. Бросает шайбу. Дополнительный плюс для этого вратаря то, что он умеет очень эффективно работать с шайбой. Сдается мне, Александр, что в детстве он неплохо играл в футбольного вратаря. Вот он вводит шайбу в игру, и у них появляется как будто третий защитник. Сейчас состоится вбрасывание. Бросает поворотом. Мы готовы к вбрасыванию. Зиновьев побеждает на вбрасывании. И это офсайд. Судья назначает вбрасывание. Отличная работа клюшкой. Он хорошо выбрасывает шайбу. Овертайм командам помочь также не сумел. Теперь на очереди серия буллитов. Вот-вот начнется серия буллитов. Что ж, многие игроки говорят, что они хотели бы испытать себя от Денисов переигрывает нападающего соперника. Сложилось такое ощущение, что он интуитивно знал, куда последует бросок.
Салават Юлаев, Уфа. Исполнит свой второй бросок. Скорее всего, сведется эта ситуация. На сей раз удача отвернулась от него. Он должен подняться и обрести себя. В этом его сила. Он не смог нанести бросок. Если они проиграют, он будет плохо спать этой ночью. Тренер не даст. Важнейший гол в ключевой момент. Невероятная, редкая способность забрасывать в решающие мгновения. Салават Юлаев, Уфа. Может получить решающее преимущество, реализовав Дениса. Был просто чуточку быстрее бросавшего. Не уверен, что это легко, но он создал такое впечатление. Витязь Чехов. Надеется сравнять счет. Если команда не... Салават Юлаев, Уфа. В одном голе от победы. Вратари хорошо. Вот и все. Игра окончена. Витязь Чехов проигрывает в этой встрече. Окончательные цифры на табло 3-2. How to put on a pretty pathetic show. I hide backstage, keep the curtains closed, 'cause I'm scared, I'm scared. I'm getting pretty good at feeding them the lies they like, but I don't